Здравствуйте! Сегодня хочу показать вам, как варится, как я варю поворотную трубу с нестандартными пасками. Паски у нас труборезаные, паски нестандартные. Заводские паски оставляем, чтобы приварить уже в трубе. Вот, видите, где-то зазор больше, где-то нет. По идее, сейчас монтажник это прорежет. Ну и зазор будет миллиметра 2. Вот. Теперь как варим? Варим, значит, корень тройкой. Сразу нужно подобрать ток. Вот движений вот этих всяких там полумесяцем, восьмеркой, там еще как-то каким-то там филиппинским словом я никогда не варю. Подобрал ток, вот, воткнул электрод, медленно ведешь. Все. Так, чтобы не прожигало и сваривались промки. Так как промки у нас нестандартные, где-то зазор больше, где-то меньше, соответственно, где-то приходится ток побольше делать, чтобы прожечь, проварить. А где зазор у нас больше, ну здесь вот нормально. Где зазор больше, прибавляем немного тока. То есть убавляем. Немного тока убавляем, чтобы не горело, а спокойно сплавляло. Вот примерно вот так вот получается. Вот корень заварим, зачистим. Требования у нас в этот раз не сильно высокие слои, поэтому особо не стараемся. Мы варим почти как ну и вот зачищенный уже варим четвертый. Варю тоже ток делаю побольше, бояться нечего, не прожгешь. Все, и вот такими движениями здесь задержал, здесь задержал, здесь задержал, громко проварил, перевел, здесь задержал, громко проварил. Все, не так, что ничего сложного. Сейчас покажу, какие швы получаются. Швы вот, уже облицовка. Нормальные, конечно, высшего качества, но подрезов нет. Чешуя мелкая, шов плотный. Вот, пожалуйста. Зачищенный, детально я не стал рассказывать. Кому будет интересно, расскажи детально, что ты повторил.